Приехал на стройку, а тут вода. Вода, вот она. Все сыро. Я смотрел погоду, чтобы была хорошая, солнечная, и тогда приступать к полам. Но, друзья, откуда ни возьмись, появился дождь. Хотя я вчера смотрел, дождя не было. Перепроверял, но утром появился. И теперь мокрый. Друзья, всем привет! С вами Павел, и это канал Миллионер с нуля. Это рубрика «Дом за 0 рублей». Итак, сегодня у нас фронт работы доделать то, что вчера не доделали, и уже подниматься наверх. Итак, друзья, будет интересно. Поддержи мой канал лайком, комментарием. Итак, погнали! А то, что намокла ветрозащита, это, ребятки, пустяки. Она дышит, она все это испарение уйдет. Это мелочи. Солнце выйдет, и все это испарится. Это мелочи. Но самое главное, было быть плохо, если бы здесь лежал утеплитель. Потому что такой утеплитель, если он впитает воду, все, вода оттуда больше уже никогда не выйдет. Вот так вот. И поэтому утеплитель нужно ложить вот когда сухая погода. Это очень важно, очень. Ну вот, прикрутил. Итак, переходим дальше. Короче, нужно посередке усилить вот так вот. Нарезать и прикрутить. Итак, погнали. Ну вот, делаю, так сказать, усилители. И плюс еще я вот обрабатываю доски ПВА клеем. Приклеиваю. Вот такой вот клей ПВА. В принципе, стоит копейки. 370. Но зато пользы максимум. А для чего это нужно? Нужно для того, чтобы пол не скрипел. Вот, ребятки, если у вас деревянный пол, то всегда нужно швы смазывать вот ПВА. Тогда она застынет, засохнет, и тогда у вас скрип будет только в страшных ночных кошмарах. Вот. Итак, делаем дальше. Где я живу у родителей, у нас пол просто гуляет. Такой идет скрип, прям жесть. И вот я поставил себе цель сделать такие полы, чтобы они были прям жесткие, без скрипа, так сказать, как будто ощущение складывалось, как будто не в бытовке живешь, а в какой-то квартире. Вот такую я поставил себе цель. Ну вот, все. Пол готов для дальнейшего монтажа. Все круто получилось, я очень доволен. Вот что значит глаз-алмаз. Представляете? То есть я, получается, как бы брал гвоздей охапку вот так вот в магазине, чтобы хватило на вот эти вот стропилы. И представляете, все хватило, остался один гвоздь. А почему один? Я всегда беру +1 на запас. Это круто, когда подсознание работает в твою сторону. Круто, круто. Давайте еще ракурс возьмем такой вот. Классно, классно, классно. И вот такой вам лайфхак. А почему вот так вот хаотично сделано в эту сторону? Можно было же посередке сделать. А все очень просто, потому что я брал лист утеплителя целый, а там уже обрезки. Целый и обрезки. Благодаря вот этим вот, получается, вот так я разделил, и тем самым будет плюс еще экономия на каменной вате. Вот так вот, друзья. Вот сосед подъехал. Также еще плюсом обрабатываю гвозди клеем, чтобы они не вылезли назад со временем. Теперь приступаем к следующему этапу. Нужно вот эту ОСБ-шку подтянуть снизу. И для этого используем лайфхак. Итак, для этого нужно вот привязать и пустить нитку вниз. И до сюда вот так вот. И тем самым, когда я буду внизу, вот, то у меня будет черта, где, так сказать, прикручивать. Вот такой, друзья, лайфхак. Итак, полезу я вниз. Итак, первый саморез. Получается очень удобно, очень. Так. Давайте пробовать. Отлично. Подтянулось все, значит попали. Супер. И таким макаром
Идем дальше, дальше, дальше. Смотрите, какой друг пришел ко мне. Эй. Ему так понравилось здесь, прямо его ничем не переманишь. Короче, он прилетел ко мне на руку, представляете? Вот монтировал доски, и он прилетел на руку мне. Вот такой вот красавчик. Первый житель. Ему понравился мой домик. Ну все, прикрутил. Было очень сложно, очень сложно. А самое неудобное, это когда потеряешь саморез. Они постоянно там пытались потеряться. Вот, потому что угол нету такого, прям, ну, места мало. И приходится под углом. И шурупы прям сыпались. По моим подсчетам 4 самореза потерял внизу. Фух, как же тяжело. Ой-ой-ой. Кажется легко, но на самом деле тяжело там работать. Тяжело вверху работать и внизу. Переходим к следующему этапу. Сейчас нужно вот эти ДСПшки разрезать на 2 части. Вот. Получается, если так ложить, их не хватает, придется мудрить. Обрезаем, там обрезаем, соединяем, короче, удлиняем. Сколько не хватает, сейчас вам скажу, 6 сантиметров. Вот. Я рассчитал, знаю, как порезать правильно, чтобы все хватило. Итак, переходим к самому сложному. Это отрезать ДСПшку. Итак, погнали. Отлично, отлично, как по маслу, как в Простоквашино. Ребятенки в грязи жить не могут. Ребятенкам чистота нужна. Ну все, ДСПшку распилил, оказалось это легко. Если все грамотно сделать. У меня вот так вот на пеньках стоят. Так что я думал, он полетит как быть вот так вот вниз. Ну ничего, все четко получилось. Вот, друзья, зацените полы. Круто. Первые полы. Вот. Здесь зазор под утеплитель. Выкатил. Круто, круто, круто. Я очень рад. Самое главное, вот эта вот фишка вот, совпала. Потому что это, получается, соединитель вот, 2 листов. Я очень переживал, то, что не попадет, но, ребятки, все правильно рассчитал, все совпало. Я очень рад. Круто. Получается, у меня будет ДСП, далее ОСБ, 8 или 9, не помню уже. Вот. Вот такой пирог будет. И между ними, конечно, утеплитель инфракрасный будет стоять. Вот. Жесткость пола появилась, прям круто. Прям ходишь вот так, ну если закрыть глаза, ну жесткость есть, да, жесткость. Особенно вот здесь вот непонятно вот. То есть равномерно, я бы сказал, вот давление. Если попрыгать. Ну вот когда прыгаешь, да, чувствуешь там. А когда ходишь, а ну давайте сейчас, может еще тапки? Да, ребятки, это тапки. Ну прыгаешь, да, чувствуешь. А вот ходить, да, твердо. Ходишь по твердому. Вот. Круто, ребятки, огонь. Если вам кажется, Сладков миллионер с нуля куда-то пошел не в ту степь от темы канала, как раз, ребятки, вы заблуждаетесь, как раз наоборот. Тема недвижимость – это самое главное, чтобы стать миллионером. Потому что все капиталы сделаны были на недвижимости. Кто-то вам скажет на бизнесе, но, ребятки, это все ложь. Все, кто сейчас акциями торгует, вот, рассказывает про акции, они все сделали капитал на недвижимости, ребятки. Только недвижимость в России работает, на которой можно подняться.
И поэтому секрет миллионеров, я был на тренинге, и нам рассказывали то, что миллионер должен разбираться в недвижимости, в материалах, в квартирах, в технологиях. Он все должен знать про недвижимость, прям все. И вот это один из секретов миллионеров. Нужно разбираться всегда в недвижимости, понимать, что это за недвижимость. Вот так вот, ребятки, изучайте, если вы хотите стать миллионером, то изучайте про недвижимость все. Я как раз вхожу в эту тему, и я долго хотел зайти в недвижимость. И вот я нашел вариант, как зайти в недвижимость. Вот так вот. Итак, ну все, застелил. 3, получается, листа ушло, и даже осталось. Вот. Ты кто такой? Иди отсюда, тебя никто не звал. Вот она, вредная морда пришла. Ты почему по моей крыше лазишь? Быстро слезай. Мне магнитолы не нужны. Куда пошел топтать? Ах ты паразит. Топчет полы в новом доме. Сбылась твоя мечта, топтун. Ты чё? Купи магнитола. Купи магнитола. Магнитола тебе 100 рублей максимум. Хорошо. Давай, 100 рублей. магнитола. Работает хоть? Не работает. За 100 рублей работать не будет. Ух ты, вредная морда. Вот такие у нас барыги, от них только можно прятаться на крыше. И все. А что не в сеновале прячешься? В сеновале найдут. Солому закопал. Итак, вот положил стропила. Вот положил обрезок. И давайте, друзья, протестируем. Залезем наверх и полежим, и посмотрим, каково будет оно лежаться. Итак, погнали лежать. Итак, вид сбоку. Остается вот точно так же, вот по этой технологии, вот эти вот прикрутить. И будет огонь просто. Итак, полезли. Полезли наверх. Итак, в первый раз забрался. Ох. О, ребятки. Блин, как кайфово. Это, знаете, на что похоже? Вот вы в поезде едете, а это, представьте, вы только на высоте. Блин, так классно. Романтика. Вот так вот лег. Лежишь, смотришь в окошко. Сейчас у меня просто ремень мешает. Сейчас его отстегну. Ремень это очень классный. Выручает. Давайте его положим. Вот так вот буду лежать. А здесь вид с окна будет. Как будет падать снег, осадки, дождь и так далее. Еще елочку где-нибудь посадить, чтобы можно было любоваться елочкой, смотреть на эту красоту. Блин, как же классно. Вот я лежу, уже привык. Вот это мое вот. Вот уже полежал 5 минут. Очень круто, очень. Прям это мое. Не зря я вот так вот старался. Из окна будет классный вид, конечно же. Вот. Буду смотреть, как машина стоит. Кто приходит ко мне. Очень круто будет. Очень круто, круто. Класс. Я очень доволен. Это того стоит. 2-й этаж антресоли, это очень прикольно. Это мое, круто. Крутяк. Кстати, вот грибы отец в огороде вырастил. Когда рисовал домик, хотелось вот, чтобы вот эти полы в окна переходили. Вот, надеюсь, это у меня получится. Вот. Вымерял, ну, вроде бы все четко будет. Ну, посмотрим, что в итоге получится.